Дев'ята година, десята хвилина. Ну, майже Адель в українському виконанні на український лад. зараз будемо спілкуватися теж з українцем, з людиною, яка дуже добре знається в кінеціології, також є спеціалістом у цьому напрямку. Андрій Воробаш, доброго ранку вам. Доброго. доброго ранку вам, доброго ранку, Львів. Дуже радий знову бути у вашому місті. До речі, я таке враження, що зовсім недавно ви тут були. Все-таки уми наші заклопотані, люди вже дивіться пережили всі можливі нові роки Різдво було. Щойно людям потрібно нагадати, що таке кінезіологія? Кінезіологія це такий напрямок тілесно орієнтовної терапії, якщо можна, я на російську перейду. Будь ласка, це таке направлення, яке дозволяє. человеку помочь во многих-многих сферах, используя базовый принцип кинезиологии это мышечное тестирование. То есть можно спросить что-то у человека, получить прямой доступ к его подсознанию через мышцы и используя этот феномен, можно достичь очень-очень много различных хороших действий. До речі, з якими ми зараз найчастіше проблемами до вас звертаються? Що людей найбільше турбується, чим кінезіологія може справитися дуже легко? Ага, дуже хороший питання, спасибо. Но при помощи кінезіології можна вирішувати масу різних проблем. Ну, це можуть бути проблеми со здоров'ям, можуть бути проблеми в отношениях. Могут быть решаться проблемы даже такие, как безденежье или успех в бизнесе. И даже такой, такая сфера жизненная, как жизненное предназначение. Может человек живет и не чувствует, что он живет свою жизнь. Или его жизнь ⁇ это сплошные мучения. То есть кинезиология может и в этом человеку помочь. При помощи мышечного тестирования можно можно очень быстро найти те программы, которые человеку мешают в его жизни, и убрать влияние этих программ, и у человека жизнь будет налаживаться. В какой сфере кинезиология? Это не медицина, не традиционная медицина, это духовные практики. Что это такое? Я скажу так, что это направление, его вообще впервые, придумали американцы, и оно на стыке медицины, психотерапии и на стыке китайской медицины, на стыке духовных практик. На То есть там используется, да, все, все, все то, чего достигло человечество, скажем так, на сегодняшний день все это применяется и все это позволяет увеличить эффективность работы, ну, скажем так, по сравнению с традиционными методами в разы. До речі, звідки ви для себе оце відкриття зробили там? Що ви хочете займатися таким напрямком? Ви були в Америці. Тобто це ті знання. То, то як воно у вас захопило і звідки у вас ну, з'явилося? Вперше так? я побачив роботу кінезіолога. коли я був на конференції по позитивній психотерапії, я попав на майстер-клас одного кінезіолога. Ну, скажем так, это направление прикладна кінезіологія была. Це то, з чого починалось все. И увидел, насколько вот эти принципы, насколько глубоко они позволяют работать с клиентом. Начал искать, где же можно этому научиться, и нашел. И сейчас я продолжаю учиться. Я езжу обычно в другие страны, учусь у различных мастеров, которые считаются... ведущими на сьогоднішній день в мірі по цьому направленню Андрій Барабаш, людина, яка провідна в нас у Львові, яка розуміється в кінезіології, дуже добре. Можете телефонувати до нас до студії 298-7191, номер нашого телефону. Ми ж вам, Андрію, пропонуємо показати щось на мені. Ну, за я покажу. Я до речі, нагадаю, да. минулого разу ви мені установку робили на щастя. Як бачите, я щаслива, не знаю. Я завжди себе почувала щасливою людиною. Тепер ми речі, вирішили зробити трошки кращим життя Гаврика. До речі, по-моєму, і на багатство. Я дивлюся, що в неї всяких вісюлік на руках побільшало за останніх тих декілька днів. Що ми можемо показати людям? Це добре, я дуже рада за Марту. С Тарасом тоже сегодня что-нибудь покажу, то, что его волнует, беспокоит. Мы постараемся с этим быстренько поработать. И, пользуясь случаем, хочу вам сказать, где же можно найти мои контакты. И это можно сделать очень просто. Вы зайдете в любой поисковик в интернете, наберете Андрей Барабаш. Вам может там подсказать еще психолог и клацните, и вы выйдете сразу же на мой сайт, там где есть очень много разной информации, видео, там есть мои контакты, мое расписание. Вот, я очень много езжу по нашей стране. Так что это касается не только жителей Львова, меня можно застать и в других городах Украины. Ну, сейчас спрошу, а что же тебя волнует и беспокоит? Вы знаете, Всем я хочу, чтобы, хотел... чтобы мои песни слухали по всей Украине. Что мне нужно сделать для этого? Ну, давай мы попробуем. Ты можешь как-то высказать это «я хочу» и что ты хочешь. Ну, я, я, скажу, я хочу, чтобы мои песни слухали Доброе, все всей люди... Сейчас мы попробуем перейти к телу. Я сейчас... Возьмите за тело. Вот, вот мое тело, <сих> шиноги, бери. Руби за что хочешь. Э, я даже держи? попрошу Шаражем? быть, наверное, встать. встать им, там. Да. Мы сейчас быстренько настроимся, так, чтобы нас было видно. Ну вот, поставь ручку вот так. Держи. Ослабь. Ослабь. Это я делаю специальные упражнения. Придерживай. Для того чтобы мы сонастроились, и для того, чтобы я мог почувствовать, где же тело говорит да, где говорит тело нет. Ну, например, мужчина, да, женщина нет. Все, правду говорит. Но теперь произнеси вслух, я хочу, чтобы мои песни…» Я хочу, чтобы мои песни слухали по всей Украине. И держи ручку. Ну, на самом деле, видите, мы получили ослабленный ответ. То есть есть какая-то программа, которая мешает... Э то, чтобы Тарасовые песни слухали по всей Украине. Тогда она Конечно. у меня что, в теле, что? Сейчас мы спросим. Обычно это вызвано какой-то программой. Чаще всего из прошлого. Вот тело ответило, что нужно искать в прошлом. Сейчас я попробую найти возраст. Не буду спрашивать слух, сколько тебе лет. Да что вы говорите? 29 на носе. Доброе, да. <говорит> Хорошо, настоящая до 20, 20 до 10, 10 до рудов. 10, 9, 8, 7. 6. Вот в 6 лет что-то произошло. Сейчас я возьму, опять же, мой волшебный инструмент, который называется барометр поведения, и определю, какая же программа или какое, какое событие в 6 лет повлекло к тому, что есть программа, которая мешает. А вы же мне ничего не пытаетесь? Uh, я могу молча задавать uh -huh. вопросы и получать от тела ответы. Uh идеально. Вот, э, ну вот я нашел программу. Попрошу тебя сказать, скажи вслух. Я чувствую себя исключенным. Мы уже шукали. Як то слово прикладается? Я чувствую себя исключенным. Вот здесь такая же программа, как была у Марты в прошлом, э, когда я с ней работал. А я забыл в uh, цей напряг ты просто. Сейчас я быстренько сделаю тебе коррекцию энергетическую придержи ручку сильно тут нет нет, Что? нет вот это а, отсюда? Ну, да. О, отлично расслабься и про себя проговаривая слово вовлеченный вот эти коррекции энергетические – это то последнее достижение в области кинезиологии, когда работа идет на духовном уровне. Придерживайся. Еще сильнее. Вот теперь достаточно. Ножки можешь свести. Вот этот э, тест я сделал э, на то, чтобы проверить э, обезвоживание. А теперь. Мы просто... в так тогда наркотики брали из волос. да? Круто. Ну я же не вырываю волосы, я просто немножко потянул. Э, ну произнеси теперь исключенный. Исключенный. Держи сильно. Ну, прекрасно. Видишь, какой сильный ответ мы получили. Угу. Скажи. Вовлеченный. Вовлеченный. Раненый. Поранений. о, ми знайшли необхідний. Слово. Е, необхідний. Вибор є. Вибор, вибір є. А тепер произнеси слух. Я хочу. Я хочу, щоб мої пісні чули по всій Україні. А от тепер чувствуєш, який сильний відповідь ми отримали. 10% з моїх заробітків. Дякую, пасі <реш> дуже дякую. вам. Андрій Бараваш, кінезіолог, людина, яка от може такими можливо незрозумілими для початку методами, але цілком науковими допомогти вам. Дякуємо вам. Шукайте його в соціальних мережах. Можете, я думаю, більше дізнатися, коли з ним поспілкуєтеся особисто. А ми ж зараз переходимо до, до чайної церемонії. До чайної